дорогие друзья, я нахожусь в магазине «Светофор» в городе Дзержинске. Точный адрес вы можете посмотреть в описании профиля. Сегодня я оделась потеплее и хочу сделать обзор из холодильника в магазине. Так что присаживайтесь поудобнее. Всем приятного просмотра. Эдан твердый, 45% жирности. Цена 310 рублей 50 копеек за килограмм. Тут плавленый, сырный, 70 грамм. Цена 5 рублей 10 копеек. Ультрапастеризованное, питьевое, 3,2% жирности. Здесь 1 литр. Цена 36 рублей 90 копеек. Сырный продукт, плавленый, треугольнички для бутерброда, 140 грамм. Также есть еще со вкусом с ветчиной. Цена 33 рубля 50 копеек. Йогурт Услада молочная, 1,2% жирности, с соком клубники. Продается по 4 штуки. Цена 27 рублей 60 копеек. С пряного посола кусочки. 450 грамм в баночке, фирмы «Золотая рыбка». Цена 67 рублей 40 копеек. Мойва холодного копчения, в упаковке 300 грамм. Цена 86 рублей 30 копеек. Сливочный по-черкизовски, фирма Черкизово. Цена 171 рубль 20 копеек за килограмм, а в пакете примерно 1,5 килограмма. Сиски сливочные фирмы Анком. Цена 147 рублей 20 копеек за килограмм, в упаковке примерно килограмм. Колбаса вареная для завтрака, палочка примерно на килограмм. Цена 115 рублей за килограмм. Куриный рулет классический фирмы Фомич. Такой рулетик выходит примерно на килограмм, а цена 222 рубля за килограмм. Корейская закуска, сельдь с морковкой по-корейски, 400 грамм в баночке. Цена 56 рублей 10 копеек. Имитированная с ароматом, здесь у нас креветки фирмы Гутен Морген. Цена 36 рублей 10 копеек. 180 грамм. Продукт растительно-сливочный, жировой, крестьянский, 72,5% жирности. В упаковке 500 грамм. Цена 57 рублей 20 копеек. Сырный продукт российский. Цена 228 рублей 90 копеек за килограмм. А также есть сыр российский луговой. Вот он даже помягче, чем тот. 50% жирности. Цена 276 рублей за килограмм. Сыр рассольный, брынза болгарская, 250 грамм в упаковочке. Цена 81 рубль 90 копеек. На костин, туши, полутуши, отруб охлажденная. Ну, вот я вижу, что тут лежит хороший такой кусок мяса, и к нему довесок идет нога. Вот. А так мясо выглядит свежим. Цена 179 рублей 90 копеек за килограмм. Слабосоленая фирмы «Золотая рыбка». В банке 1 килограмм 100 грамм. Цена 155 рублей 60 копеек. Килька пряного посола фирмы «Золотая рыбка» в ведерке 800 грамм. Цена 64 рубля 20 копеек. Колбаса полукопченая по-уральски фирмы Фомич. Цена 182 рубля 90 копеек за килограмм. В пачке примерно где-то килограмм. Колбаса вареная докторская фирмы Анком. Цена 191 рубль 40 копеек за килограмм. А палочка примерно 800 грамм. Капуста с клюквой боярский фирмы «Золотая рыбка». Ведерко 800 грамм. Цена 84 рубля 40 копеек.
Салат из морской капусты фирмы «Золотая рыбка», витаминный, 500 грамм в баночке, цена 40 рублей 20 копеек. Крем-соус и икра рыбы имитированная фирмы Guten Morgen. Здесь 200 грамм в упаковочке, в баночке. Цена 19 рублей 30 копеек. Йогурт Alpenland фруктовый, 0,3% жирности, 320 грамм в стакане, фирмы Эрмон. Цена 31 рубль 30 копеек. Продукт сырный, адыгейский, новый, 45% жирности, молокосодержащий продукт. Здесь вот такой мешок где-то на кило 200 в среднем, а цена 228 рублей 90 копеек за килограмм. Сыр российский пир, 50% жирности, цена 273 рубля 30 копеек за килограмм. Сыр не фета, а пиета для салата, сырный продукт. Это 55% жирности в баночке, 400 грамм, цена 104 рубля. Скумбрия атлантическая, холодного копчения в вакуумной упаковке. Здесь 250 грамм, цена 70 рублей. Филе сельди, кусочки фирмы Чатка, 400 грамм в баночке, цена 78 рублей 50 копеек. Пивной набор слабосоленый в вакуумной упаковке, 200 грамм, цена 51 рубль 80 копеек. Раньше я здесь не видела такие сосиски. Это сосиски с сыром фирмы Фомич. Цена 194 рубля 40 копеек за килограмм. В упаковке примерно килограмм. Колбаса юбилейная Слобода, сырокопченая фирмы Анком. Палочка выходит на полкило примерно, а цена 347 рублей 50 копеек за килограмм. Салат морковь по-корейски фирмы «Золотая рыбка», 500 грамм в баночке, цена 35 рублей 70 копеек. Икра лососевых рыб имитированная фирмы Guten Morgen. Так она выглядит. 450 грамм в банке, цена 35 рублей 90 копеек. Селедка пряного посола фирмы «Золотая рыбка». Здесь 800 грамм в ведерке, кусочками она. Цена 83 рубля 30 копеек. Коктейль молочный соковый, 930 грамм в бутылке. Есть с разными вкусами. Есть вот книжника клубника, есть клубника малины и есть мультифрукт. Цена 36 рублей 10 копеек. Копченая, 45% жирности. В этом светофоре она упакована в стрейч-пленку. Цена 267 рублей 70 копеек за килограмм. Маргарин Дмитровский, 180 грамм упаковочки. Цена 10 рублей 30 копеек. Эрмер питьевой, клубника банан, 1,2% жирности, 420 миллилитров в бутылочке. Цена 35 рублей 40 копеек. Морской коктейль мидии в рассоле, в баночке 250 грамм. Цена 67 рублей. Сельдь холодного копчения в вакуумной упаковке фирмы «Золотая рыбка», 300 грамм здесь, цена 40 рублей 30 копеек. Икра лососевая имитированная фирмы «Сокровища океана», 120 грамм в железной баночке, цена 29 рублей 90 копеек. Колбаса вареная докторская, губернская в сетке фирмы Черкизова. Где-то в среднем она выходит на 1,5 килограмма такая палочка, а цена 132 рубля 30 копеек за килограмм. Колбаски шашлычные фирмы Анком. Эту упаковочка примерно кило 300, а цена
218 рублей 50 копеек за килограмм. Салат спаржа в маринаде с морковкой по-корейски. Фирма «Золотая рыбка». 500 грамм баночка. Цена 68 рублей 90 копеек. И вы слабосоленые в креме-соусе. Фирма «Сокровища океана» с ароматом копчения. В баночке 170 грамм. Цена 56 рублей 10 копеек. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте колокольчик, чтобы быть в курсе, когда выйдет новое видео. Пишите свои комментарии, кто что брал в магазине, кому что понравилось или нет. Всем пока-пока!